Как сделать сироп редьки, вы все знаете, да, забыли этот способ. Сейчас я вам его покажу. Применяется детям очень хорошо от кашля. Так, смотрите, вот так вот отрезаем верхушку, это у нас будет крышечка. Далее, чтобы удобнее было, чуть-чуть сейчас сердцевинку просверлим. Так-то мы ее не вытащим, потому что мы ее не насквозь сверлим. И вот так вот. Да. Смотрите, можно наполнить ее медом. Но так как я делаю и ребенку это будем давать, и ребенку еще 3 лет нету, детям до 3 лет мед нельзя, поэтому я насыпаю туда сахар, чтобы редька дала свой сироп. Как я уже говорил, это очень полезный сироп, это очень полезное средство редька. Вот так вот насыпаем. Какое количество ложек, нету никакого норматива. Доверху не сыпем, вот так вот 11 сантиметров остается до верха. Все, утрамбовали, отлично. Крышечкой накрываем. Все, ставим сейчас куда-нибудь, хоть на подоконник, хоть на стол. И она стоит, буквально к вечеру уже будет сироп, я вам покажу. Так, ну и вот что у нас получилось. Вот такой сиропчик. Можно пить несколько раз в день, по 3 раза даже в день по чайной ложке. И будете себя чувствовать отлично, избавитесь от кашля.